Я школу закончил еще давнее, чем ты. Еще твои родители не родились, когда я закончил школу. Дурак. Малолетний. Вот тебе, например, там 25 лет, а мне 56. И я старше твоих родителей. И каким бы печальным это ни показалось, в ряде аспектов очень сильно умнее. Твой папа, понятно, тупорый. Ты малолетний дебил. Ты дурак. Малолетний дурак. Ну, это значит, что ты малолетний дебил. Нет, ничего это тебе не говорит. Ну, малолетний дебил, по-другому про тебя ничего не сказать. Малолетний дебил, зачем ты лжешь? Ты лжец и дурак при этом. Ты же дурак. Натуральный дурак. Если ты дурак, этого не понимаешь, что тебе лечиться надо. Ты идиот. Малолетний. Ты малолетний балабол. Трепло дешевое. Сынок, ты знаешь, что такое зашквар? Ты блатной, что ли? Или хотя бы уголовник? Ты зашкварился. И теперь ты пидор. Ты балабол и дурак. Точно такой же балабол и дурак, как те, кого ты слушаешь и кому ты так безоговорочно доверяешь. Это прибежали малолетние дебилы, ну, каковым являешься и ты. Ты кому советы-то даешь? Людям, которые старше обоих твоих родителей? Самому-то не смешно, нет? Ты больной, ты говноед, тебе лечиться надо. Ну, сходи к доктору, ёлы-пал, не в интернет, а к доктору. Никому ты тут не нужен, тебя не звали сюда, тебе тут не рады. Ну ты дурачок, заткнись. Спасибо за просмотр, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки.